Всем привет! У кого нет магнитолы Bluetooth, наверняка пользуются такими прибамбасами. Это Bluetooth адаптер, который передает звук через AUX в магнитолу, а питание берется по USB порту. Я столкнулся, собственно, с таким косяком. Это посторонний шум, писк, треск из колонок. Сейчас покажу. Так. Вот, включил. Шум этот возникает на любой громкости, минимальной, средней, максимальной, неважно. Сейчас покажу. Вот этот звук. Собственно, связан он с тем, что нет гальванической развязки у этого USB порта по цепи питания. Поможет решить эту проблему вот такая маленькая микросхема. Это B0505S 1 ваттная. Встраивается она в разрыв цепи питания. Собственно, подключаются красные и черные провода к ней. Кому нужен полнофункциональный USB-порт, кто будет передавать данные с флешек обычных, белые и зеленые провода разрезать не надо. Это я здесь просто спаял такую приблуду, показать, как это все работает. Собственно, сейчас подключу, все увидим. Так, подключаю приблуду свою. Вставляем в USB-шку Bluetooth модуль. Bluetooth receiving mode. Все, он включил. Successful connection. Пробуем прибавлять звук. Все, посторонних шумов никаких нету. На любой громкости все отлично работает. Все отлично. Вот такой вот Bluetooth модуль. Может и какой-то другой быть, но смысл у них у всех одинаковый. Кстати, что еще хочется сказать. По этому Bluetooth модулю очень классная штука. Быстро коннектится, хороший звук. Единственное, кто будет вот так питать от магнитолы, от USB порта магнитолы, могут столкнуться с тем, что он пытается определиться как флешка. Из-за этого магнитола может глючить и отрубать питание. Решается этот вопрос очень просто. Есть 4 дорожки. Просто разбираете эту штуку, 2 средних дорожки перерезаете, и все. И он не будет определяться как флешка, потому что это не флешка. Он будет с USB порта брать только питание. Вот, собственно, и все. У меня на Форде вот такая проблема была. Она так решается. Собственно, на этом все. Спасибо.